танцуй, пока молодая. Девочка рая, танцуй, танцуй, пока молодая. Танцуй. Дорогие друзья, все будет хорошо. И мы считаем, что лучше всего эти слова петь под веселую музыку. А у нас в Иркутске веселая музыка играет в шашлычных. Добро пожаловать в Иркутскую шашлычную! Вся родня выбирала песенку для финала. Ноги сами сказали, чтобы мы танцевали. Будем жить все красиво, небо все по квартире. Душу дьяволу продам. Так, стоп! Вера, все будет хорошо. Я понимаю, что все будет хорошо, но когда? Я имею в виду, что нам здесь нужна позитивная песня. Ой, ну пойте позитивную попсу, руки вверх. Забирай меня скорей. Увози за 100 морей и целуй меня везде. 28 мне уже. 28 прожила, часть кредита отдала. Пусть бегут мои года, платить осталось 42. Но все будет хорошо. Вера! Что ты привязалась-то со своим кредитом? Ну я что, виновата, что на мне кредит висит? Ты что думаешь, жюри, интересна твоя эта кредитная история? Ты куда пошла? Мандарины на столике жюри положить? Уважаемое жюри, вот мандарины, вы их не трогайте, они для рифмы. За столами мужчины, на столах мандарины. Молоды и красивы, пиджак дороже машины. Ой, по-любому есть кредит, даже если знаменит. Чтобы стало легче вам, вот вам на душу бальзам. И все будет как... Да ты почему постоянно музыку отключаешь? Ты зрителям песню дослушай, дашь? Вера, да просто уже даже Александр Васильевич недоволен. Ну ничего, споем любимую песню Александра Васильевича, станцуем танец Юлия Соломоновича, и все будет хорошо. Мы начинаем КВН. Для чего? Для чего? Чтоб не осталось.